в київську студию. Шановні колеги, оскільки ми з вами зустрічаємося доволі часто, будь ласка, три запитання. Наталія Андрюсяк. Я думаю, так, пані Наталя, що робоча група вже працює. Тобто я кожний раз, після кожної зустрічі, приходжу і е, даю завдання, і юристи сидять і прописують все, що ми наговорювали сьогодні, оце практично вже сьогодні виписується нормами чи обрахунки робляться, обраховується це все. Що буде там, ще не знаю. Але я можу сказати, я вже бачу десь десяток змін, які ми будемо вносити. І мені здається, що все достатньо корисно. Я згадую, як все починалося: військові масові звільнення. А коли розібралися, то нема чого й звільнятися. Я пам'ятаю, що починалося з чого все. Я думаю, що тут я хотів подякувати і вам за масу інформації, тому що робота проведена мені здається достатньо велика, колосальна, і люди можуть розбиратися при бажанні. Я думаю, що ми зможемо вже десь тижня через два зібратися. А я хотів би це зробити перед слуханнями в парламенті, яке які відбудуться 16 лютого, з тими пропозиціями, які ми можемо внести до нашого закону. Ми попробуємо їх відпрацювати. Можливо, ще внесемо і від уряду. Дякую. Дякую. Давайте ваше запитання. Які самі я можу сказати? Я думаю, що. Потрібно по військовим подивитися 90 80 ці співвідношення. Я думаю, що по державним службовцям ми теж зменшили державним службовцям з 90 до 80, Я думаю, по я би так сказав, по тим державним службовцям, де невеликі заробітне платня, у нас таких достатньо теж особливо на районному рівні. Я б теж не робив цього. Тобто, от, от такі моменти на це потрібно буде звернути увагу. Вы говорите об э, инновационной экономике. Запустить инновационную экономику некоторые страны умудрялись в течение 10-15 лет. Для того, чтобы это сделать, я говорю о Израиле, я говорю о Иване, я говорю об Индии, о некоторых категориях, я говорю о Соединенных Штатах. Э, то есть э, многие страны, это, э, э, это о Финляндии, Многим странам это удавалось. Но э, для того, чтобы выйти на это, нужна соответствующая инфраструктура. Я говорю о технопарках, я говорю о юридической поддержке защиты интеллектуальной собственности, э, я говорю о венчурных фондах, я говорю о компаниях, которые поддерживают стартапы. То есть это целая серьезнейшая система. Я э, Сейчас готовлю определенные изменения вместе с рабочей группой, куда вошли ректоры ведущих политехнических институтов Киевской политехники, Харьковской политехники. Сейчас очень хотел бы, чтобы Львовская политехника подключилась к этим вопросам, университет Шевченко, для того, чтобы попробовать хотя бы определенные элементы изменить. И э, надеюсь, что мы в правительстве в ближайшее время рассмотрим все эти вопросы, потому что я вижу, что мы начинаем очень сильно отставать от наших соседей. В той же России э, мы видим и Роснана есть венчурный фонд государственный, и они вносят, то есть они выстраивают инфраструктурные элементы, которые могут за собой подтянуть очень быстрые и серьезные изменения. Мы, к сожалению, по этой инфраструктуре сегодня не работаем. Ждать результатов без соответствующей инфраструктуры, все говорят, нигде инновационное общество не срабатывало, нигде новые технологии не работали, если не было государственной поддержки. То есть это нужна просто новая государственная программа. Думаю, что это будет одним из серьезных наших приоритетов. И в течение нескольких месяцев мы сможем выработать определенные подходы. Сейчас многие работают над этим. Надеюсь, что мы выйдем на какую-то интересную систему. Дякую, пожалуйста, за Я Дякую за предложение. Михаил Николаевич, Оставьте мне ваши координаты э, или э, лучше общественной организации, с кем работать, потому что мы э, как раз и нуждаемся сегодня. Мы очень много говорим о проблемах, это относится к любой позиции. Вот я только что разговаривал в пенсионном фонде об этом. Но когда касается вопроса, а где решение, сегодня найти проработанных решений, извините, нету. Вот сейчас изучаю доклад. Нью-Йоркской Академии Наук по этому поводу, которая сделала подарок э, и предложила России, президенту России Миха... э, Дмитрию Медведеву, э, в виде вот таких рекомендаций по тому, каким образом можно это сделать. Думаю, что многие вещи подходят и для Украины. Но, э, к сожалению, это все только рекомендации. Там есть 15 пунктов, которые, если серьезно работать, надо в законодательные акты превратить, потом их доработать, принять их, а потом еще наполнить их бюджетом какими-то вещами и так далее. Большая работа. И все как бы говорят, а вот когда хочешь найти на полочке какое-то готовое решение, его в стране нету. К сожалению. Спасибо. Я думаю, что хорошее предложение, правильное предложение. Взять деньги, взять деньги у мужа и положить на свой персональный счет, я считаю, это классное решение. Но э, я думаю, что э, Таня, вернемся к этому вопросу, когда мы будем обсуждать э, как раз второй уровень. Вот там изменения будут не менее серьезные, и там очень такая хорошая финансовая работа будет. Но там почему нет? На второй уровень я считаю там, где вы персонально делаете. Вплоть до того, что надо стимулировать, чтобы не обязательно я хочу 20, пусть 20 будет. Чтобы это было возможно, потому что там мои, а этот второй уровень будет сильно защищен, намного сильнее, скажем, даже, чем банковский депозит, и он должен иметь определенные льготы при инвестировании, которые будут обеспечиваться государством. Это, это правильное решение будет.

то, что сегодня у них из трех миллионов, которые страхуются в пенсионных фондах, 700 тысяч имеют этот третий уровень, я считаю, это большое достижение. Вообще, Реформа пенсионная, я считаю, очень сложная. Я многими вещами занимался. Настолько важные экономические знания, финансовые знания, финансовые инструменты. Кажется, что как-то всегда считалось, что это такая гуманитарная какая-то часть, которую отдали на гуманитария Пусть там занимаются какие-то пенсионные социальные, да, это тоже гуманитарное. А на самом деле мощнейшие экономические механизмы надо выстраивать, которые бы стимулировали людей. Поэтому и ездим, смотрим, потому что есть страны, которые такие высокоразвитые, даже Австрия, Германия, у которых надо было поучиться, потому что действительно больше 200 лет работает система. С другой стороны, есть нововведения, страны с переходными экономиками. Сейчас будем стараться изучать. Если есть какие-то вещи, подсказывайте. Очень мы сейчас внимательно... Я почему говорю, оставьте телефон? Потому что слушать надо. Вот это профессионалы. Они знают очень узко свою позицию. Они могут мне что-то подсказать. Я не уверен, что я на 100% это восприму, потому что они не знают каких-то других моментов. Но услышать эти предложения мы обязаны. Будете иметь какие-то предложения? Давайте. Я, мы очень внимательно сейчас слушаем. Спасибо, пожалуйста, за питание. Здається, що е, якщо ми приймаємо такі рішення, коли відміняємо щось, е, потрібно дійсно серйозно розбиратися. Я думаю, що підштовхували бюджетні проблеми. Але з другого боку, е, ну як, до цього можна ставитись тільки, е, тільки негативно. Потрібно розбиратися, чому все вирішено було з боку київської влади для того, щоб знайти відповідні гроші чи ні. Ми подивилися, ми все уже умовно кажучи, оптимізували всі витрати, що ми пішли на те, що ми забираємо те, що даємо. Підхід один бажано не забирати те, що у людей вже є, а не я би сказав так, не то, що бажано, це повинно бути правило. Ми можемо не дати людині те, що вона ще не отримувала. Але якщо вона отримала вже, умовно кажучи, пенсію чи якусь пільгу, все крапка. Якщо це було, діяло, вона отримала, що називається, в руки, оце повинно бути закріплено. Ми, у нас нема, у нас не, не військові справи якісь, у нас нормальна ситуація, і у нас зростає поступова економіка. Зменшувати, звужувати соціальні виплати ні. Коли ми наобіцяли чогось на 160 мільярдів, а це 4 бюджета охорони здоров'я. І ми не можемо виплатити, отут потрібно розбиратися. Вірні рішення ми прийняли чи ні, і тут, якщо потрібно щось відміняти, я буду говорити, що це потрібно робити. Але там, де люди отримували, ні, цього не потрібно робити. Це неправильне рішення. Я думаю, що з боку уряду буде жорстка реакція на це. І я думаю, що київській владі прийдеться це повернути. Шановні колеги, дякуємо вам за увагу. Дякуємо, Сергія Ленідовичі, за відповідь. До дякую. наступних зустрічей. Дякую на все добре.